21 марта старт пробной сессии внешнего независимого оценивания. Ознакомительные тесты платные. Это шанс попробовать свои силы. А вот новый законопроект, принятый на днях, ставит абитуриентов в неравные условия. Обо всем этом мы говорим сегодня в погляде. У нас в студии директор регионального центра оценивания качества образования Марина Горбенко-Хвостунова. Добрый, Добрый вечер, Марина Михайловна. А также главный специалист отдела общего и среднего образования областного департамента науки и образования Инна Иваненко. Здравствуйте, Здравствуйте, Инна Сергеевна. Итак, уже у нас через день первый пробный тест украинский язык и литература. Сколько в нашей области зарегистрировано абитуриентов на пробное тестирование? Именно на пробное тестирование по украинскому языку и литературе зарегистрировано около 8-9 тысяч абитуриентов, то есть цифра чуть больше 8 и не достает 9 тысяч по украинскому языку и литературе. И на следующий день примерно столько же, то есть всего заказано более 16 тысяч тестирований, пройдут тесты около 12 тысяч человек, но распределение понятно почему такое, потому что часть ребят выбирали для пробы один тест, часть а, л... ребят выбирали один два, два, да, два, поэтому цифры все разные. Это не страшно, вот общая статистика дает очень неплохую цифру. Каждый второй абитуриент области попробует себя на пробном тестировании. Для города Днепропетровска эта цифра выше. 83% абитуриентов города Ничего, Днепропетровска записаны да, на тесты. Инна Сергеевна, где будут проходить пробные тесты? Вот буквально 21-го в субботу в скольких школах и что это за школы? На сьогодні розподілено 16 пунктів тестування, це задіяні 6 школ Дніпро міста Дніпропетровська, також школи міста Кривий Ріг, міста, міста Жовті Води, міста Новосковськ, Синельникова, Покровка та інші малі міста. А в котрому часу почало тестування? Початок тестування об 11 годині. Прибули Прибувають... бути абітурієнтам. Абітурієнти повинні прибути о 10.15 пятнадцять пункту тестування. А скажите, вот в сельских школах, э, они сами должны прибыть или как-то организовано их, их подвоз? На пробное тестирование сами прибывают ученики до пунктов тестирования. Угу. И скажите, вот эти школы, они как-то вот территориально выбирались так, чтобы задействовать как бы вот все, да, уголки так, школы области? Школы выбирались по количеству зарегистрированных, чтобы можно было обеспечить, как можно минимальный видение, чтобы детина могла достаться до пункта тестирования. Ну, чтобы удобно было, так, да? Так, а скажите, образом... вот следующий пробный тест у нас 28 марта, намеренно выбирались в субботние дни? Ні, це пов'язано з тим, що йде навчально-виховний процес і задіяні школи області для того, щоб не переривати не процес, дітей, іміна. Іменно... Так задіювалися саме вихідні дні. Скажите, во втором тесте у нас все остальные предметы, я их перечислю. Это история, Украина, математика, биология, география, физика, химия, русский, английский, немецкий, французский, испанский языки. Ничего не упустила? Нет. Скажите, каждый участник ЗНО он может выбрать только один предмет из перечисленных для вот второго теста да, пробного? Нет. Дело в том, что целью пробного тестирования является все-таки процедура. Почему два дня? Украинский язык и литература — это тест, который обязательный для всех. И украинский язык и литература является еще в этом году государственной итоговой аттестацией, что дает определенный акцент, и этот тест выделен в отдельный день, для того, чтобы все желающие абитуриенты, выпускники этого года могли его пройти. Потому что для них это очень волнительно и очень важно. Кроме внешнего оценивания, это еще и оценка, которая идет в аттестат. Вот. А относительно другого дня уже мы даем возможность попробовать профильный предмет или тот, который необходим абитуриенту, или вот, например, он сомневается и пытается свои рассчитать знания, свои силы именно, этом именно в этом предмете для того, чтобы проверить, удачно он пройдет или нет. Да, конечно, в ряде случаев абитуриентам хочется проверить себя и в и нескольких, еще в нескольких предметах. К сожалению, у организаторов нет возможности предоставить такую возможность на сегодняшний день, потому как Сначала не вычитаны учебные программы. Если мы говорим о процедуре в начале года, то тогда нет смысла давать полный тест, потому что есть некоторые объемы. Потом у нас недостаточно времени для того, чтобы подготовиться между окончанием регистрации и, и затем основным тестом. Пробные тесты не проверяются, но тем не менее привлекается большое количество педагогов. Педагоги не могут работать каждую субботу, например, в течение двух месяцев для того, чтобы обеспечить полное прохождения процедуры, ведь предметов 12, если распределить на каждую субботу или каждый выходной день, а мы не имеем права у педагогов забирать два дня. У Я тех, вас поняла. Кто Марина Михайловна, вот вы сказали о том, что не проверяются, а как же они узнают результаты? Абитуриенты, во-первых, получат правильные ответы. Ответы. И сами То есть, они будут сами сравнивать. могут сверить и критерии. И есть сервисная функция компьютерная, когда электронный бланк будет открыт на персональной страничке, и каждый участник пробного тестирования сможет перенести из бланка бумажного на бланк электронный. И затем по шкале, кстати, и порог сдал, не сдал, тоже будет на электронных бланках чуть позже обозначен. Таким образом, мы и потренируем еще и группы экспертов. Ясно. Нашим зрителям хочу напомнить телефоны нашего прямого эфира 740 1041, 740 1042. Звоните, присоединяйтесь к нашей беседе и задавайте свои вопросы. А скажите, вот эти критерии оценки, они идентичны основной сессии? Вот они получат э, ответы и просто вот сами сверят и... Я имею в виду вопросы вот, и сама процедура. Ну вот сейчас немножко я попробую детальнее рассказать. Каждый тест составляется согласно спецификации. И э, программа теста и спецификация это документы, с которыми мы знакомим абитуриентов. А вот на пробном тестировании э, спецификация, другими словами, можно сказать: описание или структура теста. Столько-то заданий, так-то оцениваются. А придя уже на пробное тестирование, участник может увидеть соответствие спецификации. Сколько заданий, с выбором, например, одного правильного ответа или на соответствие, и проверить их решение. Конечно же, мы понимаем, что абитуриентам хотелось бы, чтобы их тесты пробного тестирования, те, которые содержат открытую часть, также были проверены экзаменатором. Ну, такой возможности, к сожалению, к сожалению. нету. А, скажите, Инна Сергеевна, а вот как-то в школах готовятся, и дают какие-то э, похожие задания, чтобы э, или только возможность на пробном тестировании именно свои силы? Цілий спитать звичайно, кожен кожний предметник, який викладає свій предмет, для того, щоб перестрахуватися і для того, щоб підготувати своїх випускників, проглядає разом з учнями програми минулих років з тестових завдань зовнішнього незалежного оцінювання, таким то, то, образом таким чином вони готуються так, так, попередньо до зовнішнього незалежного Маріна Михайловна, Почому пробне тестування платне? Цена, я так понимаю, осталась такой же, как и в прошлом году, да, 89 гривен. Три года мы гривен. держим цену внешнего тестирования для того, чтобы она была ну, максимально доступной или максимально возможной доступной для абитуриентов. Причем проплата проходит в прошлом году, она прошла. Участники тестирования вносят деньги в декабре. А скажите, а, вот куда эти деньги идут? Более 50 процентов это оплата преподавателя. То есть их вот труда когда? да их труда потому что организация пункта тестирования дальше это печать это развоз заданий это составление заданий это поддержка электронного или программного обеспечения которое задействовано на момент регистрации распознавания платежей и сервисных программ поддержки то есть зарплата учителям и техническая составляющая в зарплата учителя печать тетради это тоже на сегодняшний день немаловажно доставка тетради до пунктов тестирования их развозят и и это техническая поддержка. Скажите, давайте напомним, вот буквально в субботу, через день у нас уже первый тест, пробный, какие документы обязательно нужно иметь с собой абитуриенту участника не допустят на пункт тестирования, если у него не будет документа удостоверяющего личность. Обязательно должен быть паспорт или свидетельство о рождении. Плюс приглашение. Это комплект документов, который крайне необходим. Квитанция является также необходимым документом, но по опыту как прошлых лет, так и этого года мы знаем, что абитуриенты их часто забывают. Теряют. теряют. Даже теряют. не забывают. Если есть, то, как правило, берут. При потере квитанции нет проблемы. Участник будет допущен, если его фамилия есть в списке, но ну, а гарантии для того, чтобы фамилия была в списке, есть как раз-таки приглашение. И э, в случае, вот, наверное, уже пора затронуть тему переселенцев, это категория, которая может не иметь паспорта или свидетельства о рождении. Для такой а категории справка со школы с фотографией достаточно для того, чтобы пройти на пункт тестирования. А скажите, на пробное тестирование, как много зарегистрировано переселенцев? Мы не вели статистику отдельно, но обращения, вот у нас буквально на последней неделе были девочек, переведенных из школ Донецкой области в Днепропетровскую область, мы смогли сделать подсадку, и они пройдут тестирование. А основная масса – это наши абитуриенты, которые переехали еще в октябре, в ноябре прошлого года, попали на учебу в школы города Днепропетровска и Днепропетровска. Петровской области. Они также прошли регистрацию и будут проходить пробное тестирование. О том, на каких условиях они будут проходить основное тестирование, мы поговорим позже. Инна Сергеевна, вам вопрос. Сотрудники управления образования будут привлекаться вот и к пробному, и к основному тестированию? Как там, что там функцию контроля или... Як-то по-другому? Ми здійснюємо біль, біль, більш як статистично. І також департамент освіти співпрацює з різноманітними підрозділами, структурними підрозділами облдержадміністрації щодо забезпечення саме сталого порядку під час проведення пробного тестування чи, чи взагалі зовнішнього тестування Основної сесії. так. Тому ми більш як контролюючи і статистичні звіти також. А теперь давайте поговорим, вот вроде исчерпано да, все вопросы мы по пробному тестированию осветили, давайте перейдем к основной сессии ЗНО. 24 апреля стартует, и опять же украинский язык и литература отдельно, и как и в пробном тестировании, да, сколько школ будет задействовано в основной сессии? В основну сесію на сьогодні задіяно 96 навчальних закладів в області області. Так, звичайно, регіональними пунктами визначено 16 районів і міст по області. И мы работаем над этим, и э, количество зарегистрированных становится близко 24 тысяч. Поэтому тут мы сотрудничаем с педагогами. 24 тысячи зарегистрировались так, на, на прохождение сессию. основной сессии. Марина Михайловна, хочу напомнить, в середине января вы были у нас в эфире, и цифру 25 тысяч как ожидание озвучивали. На тот момент было всего 2700 человек, и вы говорили о том, что ожидаем 25. И вот ожидания фактически оправдались, 24 тысячи. Так, 24, майже 24, Цена на 24 квитня. На 24-е. Регистрация у нас уже закончилась. Регистрация а, закончилась ну, для всех, кроме категорий, кроме, опять же таки, Донецкой и Луганской областей. И территории, в общем-то, сюда и Крым попадает, оккупированные территории. Которые, ребят, которые не могли по объективным причинам регистрироваться на основную сессию. Им и дано такое право до 20 апреля. До 20 апреля. До. У нас есть телефонный звоночек. Давайте послушаем. Алло, добрый вечер. Здравствуйте, мы вас слушаем. У меня такой вопрос к вам. У ребенка на не ЗНО будет. И у нас получается паспорт. Такая ситуация немножко погрызла собака паспорт. В общем, так, ну, паспорт это этот паспорт в паспортном столе сказали, что он действителен, он ну, в нормальном состоянии, только немножко погрызан кончик. Вот у меня такой вопрос, с таким паспортом можно будет прийти на ЗМО или это куда-то нужно подходить, точно у вас уточнять? Останьтесь на линии, не выключайтесь. Марина Михайловна, вот даже такие ситуации, казус вроде, ну, как быть в таком случае? Любая казусная ситуация, она может иметь какое-то решение, если, конечно, ну, скажем, это решение... Заранее о нем, вернее, решение нами принято, а о казусной ситуации сказано или доведено до сведения. То есть надо подъехать к вам, Не или нужно что к делать? нам подъезжать. В данном случае, насколько я услышала, то есть это легкое повреждение паспорта, и если в паспортном столе сказали, что этот документ действительно, можно с ним идти. На всякий случай а скажите... можно взять другой документ, если есть, например, ученический билет, если есть у ребенка загранпаспорт, свидетельство о рождении, если ему еще нет 17 и 18 лет, то для пробного тестирования эти документы подойдут. На основном тестировании ситуация строже. Там документ, по которому проходила регистрация, вписан в сертификат, и именно этот документ должен быть с собой у участника основного, ну да, основного тестирования. Еще есть время, есть время хочется надеяться, что паспорт будет сделан. Вообще рекомендация следующая. На пробное тестирование, если что-либо случается с документами основными, обязательно э, взять документы, которые есть дома прийти на пункт тестирования, объяснить ситуацию и написать заявление свободного типа по принципу «прошу разрешить участие в пробной сессии, нет документов по той-то и по той-то причине, вместо такого-то документа представляю, представляю такой документ и уведомлен, но это уже подскажут ответственные за пункт тестирования, что на основной сессии без оригинала документа, который вписан в серию в паспорт, допущен, участник не будет. Пробное тестирование, ситуацию нужно объяснять, будут варианты, когда ребята получают паспорта, и в паспортном столе находится и паспорт, и свидетельство о рождении. Тогда можно приходить за гранд-паспортом или ученическим билетом и ситуацию объяснить на пункте тестирования, участник будет допущен. А вот я вам не могу не задать такой вопрос, чисто по-человечески вообще войдут в ситуацию Нет. или отправят, скажут? А, вот... Человеческих ситуаций здесь в каком смысле по-человечески а, пустят или не пустят? но во во-первых, очень жесткие рамки входа в пункт тестирования. Если в 11 начинается процедура, то в 10.50 закрываются двери пункта тестирования. На нас иногда обижаются и говорят, мы же заплатили деньги. Почему вы нас не допустили до тестирования? Но мы э, ну, вот в общем в достаточно все. четко стоим на воспитательном моменте. Э, тетради с материалами человек получит. Возможность э, оценить себя, и все электронные сервисы работать будут. Но пробное тестирование, основное тестирование. есть. Есть рамки входа, есть процедурные моменты и есть понимание того, строго. что если тест начался, то он начался, его прерывать нельзя ни не для кого. Если массовые проблемы, э, заторы, э, не зависящие от детей, то эти ситуации мы решаем. Опять же, это не по человечески, это ситуативно. Понятно. С нами еще на линии? Нет уже, женщина, наверное, отключилась. Уже нету. Просто хотела у нее спросить, насколько сильно поврежден паспорт. Ну, кончик же сказал. Ну, я думаю, что решат эту ситуацию. Инна Сергеевна, вам вопрос? Мы продолжаем по основной сессии. Как вообще с охраной будут обстоять дела? Вот в школах, потому что этот вопрос сейчас, я думаю, вы не будете возражать. Очень важен. Справді дуже важливе питання, тому від 2.03 року було доручення губернатора щодо організаційних заходів по проведенню зовнішнього незалежного оцінювання для випускників 2015 року. І цьому? саме в цьому дорученні було були деякі вказівки і рекомендації щодо забезпечення організаційних заходів. Ну, Розкажіть нам о чому йде річ? Буде якась додаткова охорона? це То тому, що це питання на, на, на великому контролі, і також це доручення дає можливість контролювати на місцевих органах більш жорстко контролювати і забезпечити більшу кількість представників правоохоронних органів на пунктах тестування. А скажіть, от хто міліція буде участвувати, чи якісь частні структури, чи це ще на стадії определення? Так, також це представники міліції, представники МЧС і представники охорони здоров'я. На Пункте. на каждом на каждом пункте тестования. Ясно. Давайте по переселенцам, по основной сессии для переселенцев. Для них какие-то особые условия будут или они на общих условиях будут сдавать тесты? Ну вот если касается процедурных моментов, то действительно условия общие. То, что касается сроков, возможности не попасть на основную сессию, ведь иногда переселенцам, переселенцам в принципе проще, если речь идет о тех, кто переехал и находится в Днепропетровске. Если ну, речь идет... длительное время, да? Да. То они приходят и они, скорее всего, уже учатся в школах Днепропетровска или области, и нет проблем приехать вместе с ребятами, теперь уже новыми одноклассниками, сдать тесты. Сложнее обстоит дело с теми, кто находится на сегодняшний день в зоне АТО. Там пропуска. И в ряде случаев достаточно сложно переехать границу в начале 24 апреля. Это один интервал времени. А дальше следующая партия тестов стартует только с 3 июня. А что же вот вы посоветуете? Может, как-то Тут мы не, советуем. мы не советуем. Здесь абсолютно спокойно. Те ребята, которые находятся в зоне АТО, они могли сразу регистрироваться на 9 июня на дополнительную сессию. И для них дополнительно сессия второй раз будет 27 июня. Для тех, кто регистрировался в основной срок и не указывал и имеет ту же проблему, достаточно будет в день тестирования написать нам заявление о том, что не смогли выехать в силу невозможности получения э, пропуска, и мы рассмотрим эту ситуацию. То есть переселенцы и ребята, которые находятся в зоне, АТО, будут иметь возможность сдавать или даже начинать тестирование с 9 июня. Если есть возможность сдать 24, то мы мы ждем всех зарегистрированных если нет то вариант ну, такой запасной вариант следующий для них уже да продуман. дополнительной сессии и второе э, организационный момент если нет паспортов есть случаи когда выезжали без документов без э, личных дел которые оставались в школе в таком случае ребята приезжали в школу со слов записывали и оформляли личные дела достаточно справки учебного заведения куда направлен или где находится данный ученик либо она проходит экстернат в Место паспорта можно взять только переселенцам, потому что у нас есть система проверки, где зарегистрирован, откуда прибыл, и абсолютно это не распространяется правило на жителей Днепропетровской области. Я считаю, что очень важную информацию мы сейчас даем тем, для кого действительно важно это знать, для тех, кто будет проходить. Независимое тестирование для абитуриентов и их родителей. Давайте по самой процедуре, очень кратко. То есть первый тест 24 -го, последний 26-го. Изменение в перечне предметов, это иностранный язык, можно выбрать два, правильно? Из Даже четырех. больше, не, просто не позволяют правила приема высшего высшеучебные заведения выбирать больше, в принципе не ограничено. Особый статус теста украинский язык и литература, то что вы говорили, идет в аттестацию. И плюс еще это барьерный тест. Вкратце. Это значит, для тех, кто получит порог не сдал, не будет допущен к основным тестам. Но вот очень часто задают вопрос, а для тех, кто не сдал, что будет в аттестате? В аттестате будет 1, 2, 3 или так далее баллов, то есть, ну, наверное, тут... Передаю слово іні Сергієвні. Да, пожалуйста, справа в тому, що 24 квітня на українській мові результати присилаються до 15 травня. Є буде певна шкала переведення балів. Тобто, не якщо не здав, то переводяться їхні бали і виставляються в, в рамках початкового рівня. А, а що ви щото бісніть та порок не здав? Порог сдал не сдал говорит о том, что будет определено экспертной группой пороговое значение, то есть минимальное по количество по каждому предмету, по каждому по предмету отдельное по каждому предмету отдельное количество будет набрано баллов, которые позволят, ну будем говорить, если так шкалировать, или оценивать в 100-бальной системе тест того или иного абитуриента, грубо говоря, это пропуск, возможность подачи документов в высшие учебные заведения Украины. То есть порог сдал-не сдал определяет, уровень минимально подготовленного абитуриента. а сейчас уже известны вот цифры по этому Нет. порогу экспертные группы и вот э, говорю о том что для экспертных групп пробное тестирование тоже будет неким пробным шаром тоже такой тренировкой э, мы экспертным группам дадим возможность потренироваться также определение пороговых баллов на пробных тестах которые напишут эти абитуриенты в этом году то есть это тоже будет показательно а скажите это вообще нововведение в этом году вот этот порог сдал не сдал Так, порог їх це початковий і поглиблений рівні в цьому році вперше випробовується українським центром оцінювання якості освіти, так як і вперше українська мова є обов'язково для всіх випускників загальноосвітніх навчальних закладів і зараховується як державна підсумкова атестація з української мови. Возвращаясь к безопасности, скажите, вот сама процедура хранения тестов, их доставки, распечатки, потом хранение результатов, что какие-то нововведения, какие-то дополнительные меры безопасности в этом году предусмотрены? Это наш вопрос. Да. Это вопрос Украинского центра оценивания качества образования. То есть, вот смотрите, понятие безопасности, здесь э, имеет две составляющие: безопасность детей, пункты тестирования. И тут мы без органов управления образованием и то, координационной Роли и губернатора, и заместителя не обходимся. И вот именно очень важный документ в области уже есть. И все структуры находятся под контролем. И вот по э, поручению губернатора четко выполняют свои обязательства. То то, что касается довоза тестовых заданий, сохранности, э э секретности при печати. Это функции Украинского центра оценивания качества образования, и поэтому вот комментарий на в регионе. Я... Так будут дополнительные меры какие-то? Достаточно мер, которых э внедрила сама система. Вот, внедренные в, на, на самом деле. Скажем так, да, взрывов не было, поэтому не Не поэтому не было, а потому что степени надежности было введено столько, что дополнительные ввести нет возможности. То есть максимальное количество средств защиты по каждому направлению было введено изначально. Я вас поняла. А, Марина Михайловна, знаем, что буквально на днях на заседании Комитета Верховной Рады был принят законопроект о внесении изменений в закон про высшее образование. И говорит, говорят о том, что этот законопроект ставит абитуриентов немного в неравные условия. Расскажите нам, Это о чем речь? Это случилось вчера, и вот так случилось, что я присутствовала на заседании комитета Верховной Рады, и к сожалению случилось то, что чего не должно было вот на, на с моей Объясните, точки зрения. чтобы мы понимали, о чем речь. Итак, законопроект говорит о том, это еще не закон. То есть это, это законопроект. Это законодательная норма, которую еще будут рассматривать в сессионном зале и будет еще. За вариант, которую могут проголосовать могут или не проголосовать, проголосовать и вето президента, да, если даже проголосуют. То есть вот как мы говорим тест по украинскому языку территории. Но и это литературе, мы все понимаем. Барьерный тут два барьера суть есть. Этого проекта. Суть. Значит, записанная норма одна, что сертификаты прошлых лет могут участвовать в конкурсе, при условии, что для тех, кто не сдал, кто закончил школу ранее, чем, ну не в этом году, то есть начиная с прошлого года и ранее, должен давать тест загальнонавчальных компетентностей. И о том, что так как очень у нас кардинально изменилась система, и мы понимаем, что, наверное, бы ни одна страна мира не приняла при кардинальных изменениях какие-то системы перевода, или бы они были некорректны, то еще и обязывают у Украинский центр переводить результаты всех прошлых лет в рамки этого года. То, то есть, есть то получается немножко несправедливо, да? Результаты прошлых лет переводить? Ну, вот смотрите, на мой взгляд, сколько нестыковок. Первое, ну наверное, крайне поздно об этом говорить, когда? А приняты условия приема на этот год, разработаны, есть перечни вступительных экзаменов для каждого высшего учебного заведения. теста тзнк там нет. Взять его сейчас уже неоткуда, регистрация полностью проведена и полностью кардинально произошли изменения в системе оценивания, одна составляющая. Во-первых, поздно, во-вторых, многое изменилось. Далее, когда мы говорим о сертификатах, которые не имеют срока давности, но ну, поднимали этот вопрос. Да, удобно иметь сертификат 1945 -го года и подавать его сейчас, но уровень знаний кардинально меняется. Если украинскому центру дается право разработать таблицы перевода, то на мой взгляд эти таблицы перевода должны учитывать, учитывать остаточный уровень знаний. Есть педагогики такое понятие. Более того, остаточный уровень знаний для каждого абитуриента или человека, вообще говоря, свой и свойственный, зависит. Зависит от рода деятельности. Если я э, сдаю математику, а потом всю жизнь занимаюсь математикой, то мой пороговый... уровень. Если я не занимаюсь математикой на протяжении 8 лет, я могу забыть начисто. Среднемировой показатель минус 30%. Так что украинский центр должен отнимать от баллов каждого года 30% для того, чтобы сырых ответов, для того, чтобы уравнять эти знания. Очень сложно. Более того, в мире существуют две практики тестов. Нормоориентированный и критериальный. Критериальный тест, определенную свою задачу определения критерию, нормоориентированный, антири... разбивает по уровням знаний тех, кто есть. Мы э, всю жизнь, То начиная с 2008 очень года, много. очень много противоречий. И при возможности обращаюсь к народным депутатам, вникнуть в каждую позицию. Но сейчас достаточно много информации в интернете разместили а скажи, как и... ректоры, проректоры. Вот на заседании комитета были и ректор киева могилянской академии, и проректор Национального университета Шевченко, директора региональных центров. Были народные депутаты, которые не поддерживали эту точку зрения. Мне очень хочется, чтобы сейчас посмотрели на эти нормы. Я не спорю, еще раз не скрываю о том, что норма использования сертификатов прошлых лет удобна. Но тогда нужно перекраивать всю систему. Систему. Например, переводить критериальным тестом и тесты международного образца также действуют год и два-три, но не более того. Поэтому, на мой взгляд, правильнее оставить все как есть. Не менее, тем более, что закон о высшем образовании был только принят в этом году. И буквально очень коротко, как вы считаете, каковы шансы, что этот закон примут или не примут? Ну, мне бы не хотелось, чтобы его приняли. Ну, будем надеяться, что действительно ваше обращение и к народным депутатам, и ко всем, от кого зависит это решение, все-таки будет услышан. А нашим абитуриентам давайте пожелаем удачи. У них на самом деле начинается очень нелегкое время. Спасибо вам за то, что пришли к нам в студию, дали массу полезной информации для абитуриентов и их родителей. Спасибо. Время нашего эфира завершается. Если какие-то моменты нашей беседы вы оставили без внимания, эту программу смотрите на нашем сайте 34.ua. Оставайтесь с нами, смотрите погляд. Время встречи, как всегда, каждый понедельник, вторник, среда и четверг, ровно в 19. Я прощаюсь с вами до понедельника. Всем удачного завершения этой рабочей недели.